Всем привет, друзья! Сегодня с вами я, Виктор Ретинский, и канал Сельхозугодник. А за спиной у меня зверь, машина, просто пушка, аппарат. Это комбайн, самый мощный от класс Lexion 8700. И у нас есть уникальная возможность сейчас прокатиться в нем и узнать от настоящего специалиста все его фишечки, плюшки и рассмотреть эту машину изнутри. Погнали! Есть стоит инфракрасный сканер, называется немецкая технология, новая, я не знаю. Я в первый раз ей, в принципе, работаю. И какой принцип у нее? Значит, она видит либо следы технологическую колею, либо следы за опрыскивателем, а также видит либо крайне левый хлебостой, либо крайне правый хлебостой. И в зависимости при нажатии на кнопку на комбайне появляется то место, какое он идет стороной, да, ведет правое, левое, либо посередине. Ну, знаете, мы когда сюда подъезжали к вам, один нюанс вот заметил, ну, не совсем такая для нашей технологии подходит, потому что, когда вы отрезаете гонку, она не кратно жатка, то есть очень тяжело попасть в кратности жаток, чтобы у вас не было узких полосок, не оставалось. Если это обычное параллельное вождение, да, там забиваешь шаг маршрута, и согласно шагу маршрута режешь. Здесь же вот этот единственный нюанс, но со своей стороны плюс хочу сказать, что абсолютно независим от системы GPS, правильно? Она же автономная, ей ничего не нужно, никакие спутники. Эта система придумана для тех, кто не пользуется навигацией. У кого есть комбайны еще, у которых нету ни параллельного вождения, они обыкновенные, ходят на руках. И эта функция помогает просто управлять вместе и работать с любыми комбайнами. Если по навигации ходят без навигации, на руках, она позволяет пользоваться. Если у вас навигационное вождение, здесь также ставится навигационное вождение, разбивается поле на участки, также все кратно жатки, все будет ходить без проблем. Отлично. Ну, сейчас, Вадим, про саму машину. Самое важное, наверное, для любого фермера, для любого агрария, это сепарация. Она очень мощная в этой машине. Про ее мозги, про ее сердце, про то, как она себя ведет в поле. Двигатель этой машины мощный. Lexion 8700 имеет двигатель мощностью 571 лошадиная сила. Это сердце мощное, работает, но она также предохраняется. Очень много систем придумано для того, чтобы предотвращать забивание, остановку, пробуксовку. 1380 метров жатка, да, позволяет работать со скоростью, видите, мы 6 км в час идем, но это еще не предел. Стратегия движения, есть система автоматическая. Здесь мы можем выбирать стратегию движения. Либо постоянная скорость, либо постоянная производительность, либо производительность, но чем-то ограниченная. Либо потерями, да? В данный момент мы работаем ограничения по потерям. Вот если вы замечаете, но сейчас вы не увидите, когда чувствительность датчиков превышает определенную заданную высоту, комбайн начинает сам себя регулировать, останавливает скорость, прикрывает решета, прикрывает подбарабанье, добавляет обороты ветров, добавляет обороты молотильного барабана. То есть сам себя мониторит и сам себя настраивает. А мониторит, то есть мы задаем изначально какие-то показания потерь, которые нас устраивают. И это как константа, и потом комбайн под них настраивается. Совершенно понятно. Бункер 18 тысяч литров, но он получается как двойной, так два шнека здесь, да, позволяют загружать пшеницу 11 600, по-моему, последний раз мы мерили. В зависимости, конечно, от веса в литре, да. 18 тысяч литров при самой классной натуре для пшеницы это где-то 750-770. Это порядка 13 тонн, это если прям верхушку забить. А рабочая это, наверное, тонн в районе 11,5-12, да? Но немцы сейчас по многочисленным просьбам сделали 75 датчик и 100 практически рядом. Поэтому, чтобы не получилось, да, не высыпалось, мы высыпаем 80-90, мы высыпаемся, да.
потому что мы высыпаемся по время движения. Да, позволяет система вождения параллельного высыпаться одновременно в автомобиль, в КАМАЗ, без разницы, бункер-перегрузчик, да, если это все позволяет, и двигаться, при этом молотить. Вы знаете, сейчас мы с вами относительно недолгое время едем, и у нас уже поздно довольно-таки, да, то есть начало 9-го, начинает отходить влага от почвы, и я совершенно не чувствую нагрузки какой-то дополнительной на двигатель. То есть, ну, у меня есть опыт работы с комбайнами, там, John Deere серии S690, и они в такой погоду уже начинают то есть прием конкретно. Здесь вообще такого я не испытываю. Это в связи с чем связано? С мощностью или вот как раз с автоматикой? Нет, с компоновкой агрегатов, потому что сам комбайн имеет гибридную систему. Имеется в виду, что у нее стоят половину от обыкновенного комбайна, и только клавиши заменены ротором. То есть сепарация проходит из-за того, что имеет 3 барабана. Первый барабан выравнивает, ускоряет массу, а молотильный уже вымолачивает. Соответственно, реверсивный уже выкидывает на ротор, и ротор только сепарирует массу. Соответственно, он не останавливается и не так нагружен, не боится так, как бы, влажной массы, скажем так. Тем более, что он сам себя, нагрузка 100%, комбайн остановился до 3 километров. То есть сам себя регулирует? Сам себя регулирует. То есть еще раз про сепарацию. Это у нас 3 барабана. Первый принимающий, он же разгоняющий, да? Но у него есть 4 функции. Значит, первый барабан, он увеличивает подачу массы. У нас получается жатка 2,5 км в час, наклонная 4, ускорительный 12, да, и молотильный уже 24 скорость. Именно вот эта пошаговая разгонка массы позволяет равномерно входить в массе, разравнивает ее. И еще он предвымолачивает, у него есть подбарабанье, он легкие фракции, легкое вымолачиваемое зерно и вымолачивает при этом. Получается, равномерно масса заходит, и молотильный барабан обмолачивает. И здесь 2 ротора, да? 2 ротора синхронных, да, работает в разные стороны. Да. Я хочу сказать, что с такой мощной системой сепарации вообще нет потерь. То есть здесь 0,06% потерь. Это, считайте, 0. Поэтому реально я очень удивлен, насколько чисто. При такой ширине захвата, при такой производительности комбайн реально работает чисто. И теперь еще один очень важный аспект, на который сейчас все аграрии смотрят, это измельчение соломы. И измельчение соломы и ее распределение. На этой машине, когда мы будем монтировать ролик, обязательно покажем, как она распределяется. Очень классная система именно распределения пожнивных остатков измельченных. Что-то, может, о ней расскажете? Система измельчения у класса, она имеет очень много регулировок. Пластина, которая подводится к ножам, если вы хотите мельче еще рубить, противорежущие ножи, потом еще терочная пластина. То есть есть 3 регулировки самого измельчителя. Плюс, когда идет распределение уже измельченной массы, получается, они шарнирно двигаются, идет распределение равномерное по всей ширине жатки. Плюс стоят 2 датчика. В зависимости от направления ветра, они разбрасыватель смещают либо вправо, либо влево, чтобы более было равномерный разброс. То есть еще в зависимости от погодных условий. Совершенно верно. Очень классная система работы, но все-таки на эту жатку немножко не хватает. Там порядка метра, если туда-обратно проходит порядка метра, перекрытие концентрация чуть ниже, да. Для 12-метровой жатки это вообще просто изумительное распределение. Потому что реально мы сталкиваемся с проблемой на момент посева, на момент обработки. Вот эти, даже при измельчении, бильные растительные остатки, которые остаются, они всегда создают проблему. Это дом для мышей, для наших вредителей. Это потом проблемы для всходов, потому что там совершенно другие условия. Как подушка. Да, здесь реально тоже я удивлен. Очень классная система. Вот реально, когда вы сказали слово терка, у меня все стало на свои места. Реально как перетерли на терке. И учитывая, что практически все отключено, он очень мелко мельчит. Это все отключено практически. Противорежущие выведены из атаки, и терочное днище не работает. И пластину мы не регулировали, она как на заводе стоит, так и осталась. То есть
грубо говоря, как вот ножи бильные рубят, так она и есть. Сейчас у нас такое время, когда цены на все растут, и нам нужно экономить. Вот хотелось бы узнать о расходниках, о ТОшках, о расходе топлива на гектар. Значит, по поводу ТО, первое ТО на этом комбайне 250 часов и меняется только в двигателе. А если агрегаты силовые, то это только уже на 500 часов. То есть ТО очень большой продолжительности. И, скажем, там, если для фермера, то это, наверное, раз в год 100% даже. И, может быть, и больше. Да, по поводу расхода, ну, я не могу сказать, все зависит от урожайности, от чистоты поля. Если там присутствует зеленка, не присутствует, себлистой, высокий, низкий, да. А сегодня есть показания вот по компьютеру, сколько расход? Значит, сегодня 10,8 литра на гектар, 2,36 литра на тонну. Ну, 10,8 это очень низкий показатель, я серьезно скажу. Потому что, ну, здесь сухая пшеница, она идет легко. 10,8 это реально классный показатель. То есть там, ну, вернемся к нашим же Джонам, которые со своими измельчителями, у них очень большая нагрузка почему-то, и у них даже сейчас расход топлива где-то 12-14 литров, то есть он экономичнее на гектар. Хотя я не могу понять, из-за чего. Есть умная система стоит, если нету нагрузки на двигатель, ты вот в движении даже если едешь, спадает скорость, падает нагрузка, он сам сбрасывает обороты. У него есть такая функция Dynamic Power, то есть в зависимости от нагрузки он увеличивает обороты. Нету нагрузки, он уменьшает оборот. Ну, то есть я реально говорю, что невысокий расход топлива. Для такой машины, я думал, сейчас Вадим нам скажет, там 25 литров на гектар. Не знал цифры. Я ничего не придумал. Да, вот. то есть, ну, это прям похлопать можно. Для чего гусеницы? Гусеницы немцы не придумали, а вообще именно эксплуатируют с такой техникой. Это очень мощная техника, и для кукурузы очень большая жатка, 12-редковая, она весит порядка 5 там, с чем-то тонны, и очень большая нагрузка на колеса. Да, чтобы она, особенно если мы копирование будем использовать, возможно, она будет играть на резине, да, и также будет придавливать очень сильно почву. Поэтому уже сделано в гусеничном ходу или вообще некоторые спарки ставят. Соответственно, если вы такие жатки большие не будете использовать, да, можно на гусеничном ходу не использовать, можно на колесах. Там, ну, да, то есть, ну, для себя стоит понимать, действительно, давление на почву на гусеницах меньше, машина более устойчивая, то есть нету качения, плюс здесь очень длинный хобот, и он тоже имеет, я так думаю, при момент выгрузки вот этот небольшой крен создает. А этот хобот сделан для того, что 14 метров жатка, чтобы выгружалось в движении. Ну, если 12 метров, не обязательно такую. Да, я понимаю. То есть сейчас хобот, который, я думаю, он все равно как на момент выгрузки будет создавать больше давления на это колесо. Поэтому гусеницы здесь выигрывают. Но есть минус у гусениц, если вы вдруг когда-то решите брать эту машину, это перегоны. Если у вас в хозяйстве далекие перегоны своим ходом, ну, будет определенный дискомфорт. Поэтому надо будет смотреть, что для вас лучше. Почему на жатке 2 мотовила? Опять же, для чего это предусмотрено? Ну, во-первых, что если будет оно одно, то оно должно поддерживаться, оно будет прогибаться, тогда будет касаться режущего аппарата. Соответственно, сделали поддерживающий кронштейн и разделили их на 2 части. Да, и сместили угол атаки на 30 градусов, чтобы не наматывалось на одно мотовило. Ну, это такая инженерная мысль, да, чтобы упростить эксплуатацию. Кстати, здесь в поле присутствует вьюнок, он обработан гербицидом сплошного действия, то есть он уже не живой, так сказать, но вообще не видел наматывания. Я не знаю, с чем это связано. Наматывания на мотовило вообще нет. Наматывает, на мотовило нет. Чуть-чуть на соединение, если действительно вьюнок попадается, то вон там чуть-чуть. Все, на мотовило не наматывает. Даже ромашку, насколько был удивлен механизатор, что ромашка не наматывает, да. Классная жатка, не первая, честно вам хочу сказать, с этой опцией. Это флекси жатки. И плюс она еще драперная. У нас в хозяйстве есть флекс жатка, но она шнековая. И мне, честно, вообще не люблю работу шнека. Драпер с флексом, он работает просто изумительно. То есть это равномерный поток, который идет, и он снижает еще нагрузку на комбайн. И, ну, честно, это лучшее сочетание по жатке, которое, в принципе, я когда-то мог видеть.
Что говорить об этой жатке? Какие-то, может быть, проблемы с ней? Есть, нету? Как она копирует? На колесах, на лыжах? Копирует она обыкновенно, там есть щупы, раз, два, 5 щупов, которые копируют почву, да, передают данные. У этой жатки очень много настроек. Начинаем с того, что обыкновенные щупы работают. На этом комбайне присутствует гидроцилиндр, который двигает рамку относительно наклонной камеры. Там жатку можете вот под острым углом даже сделать, да. Соответственно, и также еще двигается гибкий стол, да. Вы можете давление ставить на гидроцилиндр, на этот гибкий стол, да, чтобы он срабатывал либо не срабатывал. Есть 3 у нее варианта работы. Жестко закрепленный гибкий стол, временами подключаемый этот гибкий стол, либо постоянная работа на этом гибком столе. Вот, Вадим, да, сразу же хотелось, понятно, что эта жатка напичкана по полной, но есть ли смысл именно на такой жатке вот этого заваливания? То есть заваливание, по сути, ну, мы работаем с полегшей культурой, когда прямо она полегла, мы заваливаем. А если гидрофлекс, но, может, нет смысла ее заваливать? Или тут решили на всякий случай допихать по полной? Нет, это не относится к жатке, это относится к настройке комбайна. А, это именно возможность комбайна. Да, если у нас другая жатка, допустим, совершенно верно, все понятно. Да. Вот эта флекс жатка, она очень классная для сои, для бобовых, потому что когда крепятся нижние бобики, обычная жатка их не берет. А вот эти флекс жатки, они на неровных рельефах просто себя зарекомендовали очень классно. Будем пробовать в этом году их на рапсе, потому что еще пока... Без добавочного рапсового стола? Или рапсового да, без рапсового стола. Будем пробовать на рапсе. Много в хозяйстве рапса они взяли. Хотим посмотреть, как это будет выглядеть. Если у вас будет возможность, обязательно попробуйте на льне, потому что лен — это сейчас новая такая актуальная культура. И я думаю, что в ближайшие 2 года большинство хозяин присоединится к ее возделыванию. Ну и если мы попадем в такое хозяйство, которое занимается выращиванием льна, и там мы попробуем обязательно. Потому что, конечно, хотелось бы попробовать эту жатку в работе с разными культурами. Длинноухо, она впечатляет. Я первый раз на выгрузке с вами, и такое ощущение, что он просто, я не знаю, загружает на другом краю поля. Слушайте, очень большая подача зерна, да? То есть 180 литров в секунду. Офигеть. Это диаметр трубы, наверное, ну вот я просовываюсь в трубу по диаметру. Очень как бы быстро выгружается. Ну и самое главное — это производительность. Для чего стоит покупать этот комбайн? Вот вы сегодня работали целый день, к чему вы пришли? У нас получается за 9,76 часов работы, да, время работы 9,7, 66 гектар убрано. 6,8 гектара в час. Отличный результат. То есть смену, если правильно организовать логистику, на этом комбайне можно убирать, смена, это мы считаем там с 7 до 7 условно, можно убирать больше 70 гектар, почти 80 гектар. Это просто классный показатель, и ни одной машины такой я, честно говоря, не видел. Для справки, стандартный бункер на стандартном комбайне, таком среднячковом, это где-то 8 тысяч литров, 9 тысяч литров. Там мощность считается, когда 11 тысяч литров, а здесь 18, но очень большой размер. Если мы говорим о цене, то данная машина в данной комплектации, это максимальная комплектация, при нынешнем курсе евро стоит 76 миллионов рублей. Не в обиду класс, не в обиду какой-то другой дистрибьютору или кому-либо еще. Такую машину наше хозяйство в такой стоимости точно бы не купило. Потому что при нынешней цене наемного комбайна эта машина должна убрать, чтобы себя окупить без сторонних затрат там, на ремонт, на ТО, 25 тысяч гектар земли. То есть сейчас средний наемный комбайн стоит 2 900-3 тысячи рублей на гектар. И если мы разделим, то получается, что чтобы купиться, эта машина должна брать 25 тысяч гектар. То есть мы разделили 76 миллионов на 3 тысячи рублей, получили количество гектар, которые мы можем убрать наемниками за эту сумму. Более простая комплектация, она будет не такая комфортная, она будет такая не инновационная,
но машина будет с таким же сепарирующим аппаратом. Я не знаю, сколько она будет стоить, мы еще не получали коммерческое предложение, но я бы обязательно рассмотрел. Машина интересная и заслуживает внимания. На этом, наверное, мы закончим. Сейчас несколько прекрасных видов из кабины под светом, и просто прочувствуйте, каково это быть комбайнером и работать вечером, утром, днем, всегда работать. Это уборка. Спасибо за внимание. Вадим, спасибо вам большое. Очень приятно пообщаться со специалистом настоящим, который знает все тонкости машины и реально получить полезную информацию. На этом все. Okay.